Д 200 прадстаўнікоў вышэйшай школы з шасці краін свету ўялі ўдзел у, у трэцій навукова-практычнай канферэнцыі спецыяліст 21 -го стагоддзя. Форум быў прымеркаваны да юбілею барангельцкага дзяржаўнага універсітэта. Новукова практичная конференция не только добрая махчимость обмерковать проблемные пытания в разных сферах экономики, а и выдатная подстава для завязывания международных контактов. В складе удельников высшие школы из шести краин, у лику яких Польша, Германия, Украина, Россия, Казахстан. Найбольш полно представлена айчинная. Своих представников у Барановича делегировали 20 в НУ Беларуси. У меня тема, как особенность применения средств защиты растений в мире сегодня я очень рад, я буду познакомиться с разными людьми, которые будут участвовать на конференции. И я видел, что люди здесь уже такие гостеприемные, да, и вообще мне понравилось. Под час международного форума обмерковывались пытания подрыхтовки специалистов для адукации, промысловости и сельской господарки. Мы открыли ряд новых специальностей и специализаций, которые востребованы не только для нашего региона, но в целом и для республики. Это экономика управления туристской индустрией. Мы открыли специальности, для агропромышленного комплекса. Мы готовим на сегодняшний день инженеров, агрономов, экономистов, менеджеров, а также продолжаем готовить и по тем специальностям, которые востребованы. Это инженера для машиностроения наших предприятий города Барановича, готовим также юристов. На передней конференции Барановицкий державный университет заключил договор об супрацовнестве с Поморской академией Польши у межах домовленностей, обмен студентами и выкладчиками. Moje uczestnictwo w tej konferencji ja считaję, szagą, no, takiego, no, się cytuję pierwszą szagą. Nastajeście się o To moja pierwsza wizyta w Baranowicach, w Pani zatrudnictwo pożre, budy się. My nadzieję, że nasze do naszej opyty może być budut w bargu paliezdnych. удзельнікі канферэнцыі на працягу двух дзён абмяркоўвалі якім жа павінен быць спецыяліст 21 стагоддзя -го і як улічваць патрэбнасці рынку працы. Важна, каб выпускнікі НУ не оказывавалі з дыпломамі на вуліцы, а маглі працаваць па атрыманай спецыяльнасці. Таму кожны год у НУ корэктуецца плану, удакладняецца набор студэнтаў, уводзяцца новыя спецыяльнасці. Наталля Васіеўска ЛюдміласалзнаЮрыціто абласныя навіны баранавічы.